сидел у дороги с разжатой ладонью. Подайте, кто может слепому на хлеб, не крик, только шепот, и редко кто тронет слепца за плечо, наклоняясь к земле. Нечастыми были людей подаяния, не каждый слепого хотел замечать, не каждый к слепому имел сострадание, не каждый войти мог в чужую печаль. Слепой у дороги. Он милости просит, а люди все мимо. Что им до слепца? Торопятся, ветер шаги их уносит. Слепой им во след не поднимет лица. И так день за днем. Позавидовать трудно. Не жизнь, а сплошное мученье и мрак. Но вот голоса, шум толпы многолюдной. Слепой вдруг почувствовал что-то не так. Спросил, кто идет? Иисус, отвечали, он столько сегодня больных исцелил. Вздохнул Вартимей глубоко и печально. Ах, если б и мне кто-то очи открыл, заплакал слепыми глазами. О Боже, я слеп от рождения. И кожей смотрю. Слепым о прозрении мечтать невозможно, и мне никогда не увидеть зарю. Был полдень, и солнце стояло в зените. Слепой Иисуса увидеть не мог, но сердцем воскликнул: «Помилуй, Спаситель!» И кто-то слепому подняться помог. Его подвели к Иисусу поближе. «Чего же ты хочешь?» «Учитель, прозреть! Прозри, Вартимей!» Возглас радости. «Вижу, вижу! Иисус, дай же мне на тебя посмотреть!» И желтое солнце, и синее небо, богатство всех красок слепому дано. Ну, кто бы прозрев, удивлен этим не был. Но бывший слепой видел только одно – он видел Иисуса. Он низко склонился пред тем, кто ему прозрение дал. В дорожную пыль Вартимей погрузился и долго в пыли на коленях стоял. Смотрел. И утихла толпа на мгновенье. Иисус продолжал чудеса совершать. Одно из чудес – это чудо прозрения. И кто бы не был рад, скажи. На пыльных дорогах так много слепцов, и старцев седых, и безусых юнцов, мужчины и женщины, малые дети не видят Иисуса, не знают, что слепы. Когда-то вот так в придорожной пыли сидела и я. Мимо зрячие шли. Они говорили, что рядом Спаситель, а я закричала. Мне встать, помогите! Я видеть хочу. О, помилуй, Христос! И сердце слепое полно было слез. Прозри! Иисус благодатью коснулся. Я вижу, и мир улыбнулся. Как радостно было смотреть на Христа. Для зрячего сердца Он Господом стал. На пыльных дорогах так много слепцов, и ты среди них. Подними же лицо, слепому так трудно. Слепому так плохо, зачем собирать подаяния крохи? Вставай же, проходит Иисус, не молчи. Ты хочешь быть зрячим? Так громче кричи. Или вздохом коротким, что шепота тише, скажи. О, я видеть хочу. Он услышит. Аминь.